ночник, камин, увлажнитель и аромадиффузор с имитацией огня, светятся разными цветами, можно зафиксировать один цвет, можно добавлять эфирное масло. Убедитесь, что уровень воды ниже максимальной линии. Пожалуйста, не позволяйте воде войти в вентиляционный канал, в противном случае это может повредить устройство. Pro-версия имеет возможность менять разные цвета или фиксировать цвета по отдельности при заказе, обращайте внимание. Средняя цена $9. Ссылка на товар в описании.